Привет, Иннокентий. Я не разбрасываюсь. Это я огород сажаю. Экологически чистый. Экологически чего? Это как? А так. Бросаешь семена в землю, остальное природа сама делает. Экология. Че, разве природа в таких вещах разбирается? Тут технический подход нужен. Цивилизация! Не видишь, разве? Огород сажаем. Тучка экологический, а я свой, технический. Ой, как здорово! А я за земляникой. Ну, пока. Так, тученце, из меня получится отличный огородник. Это возьмем. Нужно сажать. Целься! Огонь! Пли! Целься! Целься! Отлично! Так, посеяли. Теперь там что? А, полить надо! Природа сама обо всем позаботится. Тучка, а это что такое зеленое? На урожай не похоже. Это сорняки.
В моем огороде они не помеха. Ведь сорняки — это тоже природа. В твоем, может, и нет. А в моем огороде сорняки — помеха. Надо с ними разобраться. А это еще кто? А в моем огороде сорняки — помеха. Надо с ними разобраться. Сыпа, сядь помеху. А это что такое? Да. А это еще кто? О! Надо с ними разобраться. Сыпа, сядь помеху. А в моем огороде сорняки — помеха. Вот вам, получите. А это что такое? И тебе, и тебе. А это еще кто? Сыпа, сядь помеху. Надо с ними разобраться. А это что такое? Вот вам, получите. Надо с ними разобраться. Сыпа, сядь помеху. Ты как хочешь, а я в свой огород удобрение добавлю. Красота! Да! Круто! Привезла. Ну как ваши огороды? Вот! Ни одного сорняка, ни одного вредителя и куча полезных удобрений. Технология! Лисичка, лисичка, а вот мой огород — никакой химии. Экология, природа. Ой, как классно! Экология, технология. А урожай-то где? Урожай где-то здесь. Вот здесь, или нет, нет, примерно в этом месте. Сейчас, сейчас найду, сейчас. Счастье будет. Да где же вы, помидоры? Тут должны быть, только поискать нужно. Так, о, нашел. Да, не густо. О, это все из-за тебя. Это почему из-за меня? Да потому что развел тут свои сорняки! А при чем тут мои сорняки? Мальчики, мальчики, а если вашу экологию и технологию совместить, урожай-то будет? Не знаю, мы еще не пробовали. Ну, я пошла, пока! А что, может быть, попробуем? Что попробуем? Совместить попробуем. А, ну, давай. Только чушь без сорняков. Хорошо. Только и прогресса твоего поменьше. Mm-hmm.
Вот теперь все хорошо. Правда, Кеша? Ага! А я так с самого начала и задумывал. Ну, примерно так. Thank you.